видимо, заснимем вторую поездку в Лигу, потому что пока мы не снимали, здесь такое творилось. Была целая проблема. Да. Потоп. Да, потом. И поэтому мы решили заснять на мой новый телефон, потому что больше творится с моей машиной. Да, там, конечно, не нам намного ближе видно, у вас как будто машина километр. Но, Как тут так нравится сделать? видимо, в Лиге уже шел давно дождь, что тут творится. В мае или еще? В мае, если Снимай, все расстегивается. как вы видите, лобовое стекло намокает практически моментально, но еще здесь творится дождь. Все медленно едут, как смотри, 40 километров. То несется, то другим сразу задавливает.
Кстати, та подставка, которая дома, как раз бы подошла. Что? Которая дома подставка, как раз бы подошла. Для него. Это ее сюда надо перенести, пожалуйста. Это, Да? ну, только мы сейчас видим. Смотри, а там чистый закат. Здесь над нами туча, а там закат. Где-то все-таки давление было. Сегодня был грибной дождь, да? Да? Солнце и... Да, да, да. Ну, что тебе? Мог. Да, здесь крыша. А, нет, я только есть. Нормально не спится. Сейчас пока нет. Что, выключим, наверное, пока? Я позвоню, что я подъехала. Давайте, подожди, ставьте лайки и подписывайтесь на канал Мистер Демир. Всем пока. Обратную дорогу мы тоже заснимем. Ребята, извините, я зря сказал всем пока. Мы едем сейчас дальше, и мы решили через паузу. Смотрите, скорая! Тихо! Вон, смотрите. Уи-уи. У вас она подальше, к нам она поближе просто. Ну, камера так снимает. Вон где тетя. Угу. Мы продали просто коврик. Ну зачем? Тетя ушла. Да, далеко и быстро. Опять наше видео свалилось. Ну что, Данир, первый раз мы отсюда выезжаем, да, Стэн? Загадывай желание. Загадал машинку. Что ж такое? О, началось. Опа! Вот здесь, слушай, вот сейчас будет веселый. О, да, ребята? Да не весело, это знаешь, как хорошо.
Здравствуйте, а вы уже в Риме, да? В центре? Я просто, я уже еду полдороги где-то проехала, но тут страшный дождь, быстро невозможно ехать, да, может я и через полчаса буду, я не знаю, да, как тут получится. Хорошо, да, давайте я постараюсь побыстрее, да, потому что полпути пройдено, и главное, чтобы там пробок не было. Все, буду приехать, буду звонить тогда. Может, даже успею, да? Ну, хорошо, да. Может, давайте отойдем? Надо стоять, буду сердце ехать. Бесстёгнут? Будем всю дорогу снимать. А у тебя же большое видео не ставится или ставится. Я бы сделала все на планшете, по-моему, или на телефоне я сделала. Я же снимала на 25 минут еще на тесте. Слышишь, мама? Да? убирать.
Пикете, нет? Снимать не будем? Будем? Мало ли в дороге еще будет. Мама посмотрит. Я думаю, ребята не обидятся, да, что он так. Это пробка. Как этот мост называется, знаешь? Знаешь, как этот мост называется? Вот этот мост, знаешь, как называется? Не островной? Ой, плюс. Пустим его? Пустим его, говорю, конечно, пустим. Ой. Да пустила машину, я говорю, Мерса пустим. Он уже залез. А ты чего? Чего? Да, ребята, наверное, будут. Так может видео выключить? Если ты спать там залез. Не знаю. Интересно, когда такая пробка, что скоро делать?
бачимо якісь пуці.